отрадно, так светло. Я поцелуями покрою уста и очи и чело. Я поцелуями покрою уста и очи и чело. Не уходи, побудь со мной. Не уходи, побудь со мною. Я так давно тебя люблю. Тебя я лаской огневою и обожгу, и утомлю. Тебя я лаской огневою и обожгу, и утомлю. Не уходи, побудь со мной. Не уходи, побудь со мною. Пылает страсть в моей груди, восторг любви нас ждет с тобою. Не уходи, не уходи, восторг любви нас ждет с тобою. Не уходи, не уходи. Встречи у камина снова с нами, и начались они прекрасным исполнением вот этого романса. Он называется «Не уходи». «Не уходи». Кто его автор, Мария Михайловна? Николай Зубков, автор. Да, он написал этот романс в 1899 году и посвятил возлюбленной Анастасии Вяльцевой. Она была певица, и вот он ей посвятил этот романс. Прекрасный романс еще живет с нами. И я особенно рада, когда к нам в гости приходит Мария Михайловна Михайлова, моя землячка, казачка уральская. Вот. Похожи мы на казачек, на уральских, да? Вот. И Александр Викторович Логинов, когда-то выпускник Орского музыкального колледжа, да? Да, а по профессии вы были? Дирижер-хоровик. О, дирижер-хоровик. Два таких прекрасных педагога и музыканта сегодня у нас в гостях. И хочется и слушать тогда, когда за окном расцветает весна. Как всегда грядут праздники, Масленица, Прощенное воскресенье. И хочется, чтобы ваша душа была подготовлена вот к этим большим христианским праздникам. А думаю, что лучше песни, ничто ее не настроит на такой лирический лад. Пожалуйста, давайте что-то еще с вами исполним. Мы хотим исполнить «Лаванду». Ага, вы хотите исполнить песню «Лаванда». В нашей жизни все бывает, и под солнцем лед не тает, и теплом зима встречает, дождь идет в декабре. Любим или нет, не знаем, мы порой в любовь играем, а когда ее теряем, не судьба, говорим. Лаванда, горная лаванда, наших встреч с тобой синие цветы. Лаванда, горная лаванда,
сколько лет прошло, но помним я и ты. Лето нам тепло дарила чайка над водой, парила только нам луна, светила нам двоим на земле. Но куда ушло все это, не было и нет ответа. И теперь, как две планеты, мы с тобой далеки. Лаванда, горная лаванда, Наших встреч с тобой синие цветы. Лаванда, горная лаванда, сколько лет прошло, но помним я и ты. горная лаванда, наших встреч с тобой Синие цветы. Лаванда, горная лаванда, сколько лет прошло, но помним я и ты. Дорогие телезрители, дорогие наши гости, вот жизнь прекрасна, если начинаешь ее замечать. И главное, что независимо от возраста надо жить, а не доживать. Правильно? Правильно. А это значит духом не падать, сердцем не стареть, сохранять элегантность, красоту своего возраста, не молодого, а своего. Я всегда говорю, не надо выглядеть моложе своих лет, надо хорошо выглядеть в свои годы. И вы, Мария Михайловна, пример тому. И я очень рада, что у вас еще теперь такой дуэт появился. Вот. И приглашаю вас, приглашаю в наш созданный на проекте, на телеканале Евразия, клуб «Гармония», где будут проходить творческие вечера вот с такими людьми и с такими песнями, романсами, которые мы слышим от вас. Ну, а теперь ваше пожелание телезрителям. Ну, я желаю всем радости, весеннего настроения, здоровья, успехов, благополучия. Будьте счастливы. Александр Викторович. Я бы хотел, конечно, пожелать в первую очередь здоровья, весеннего настроения в душе. И каждый, чтобы почувствовал этой весной, что он счастлив. Вот я так это... Да, подняться, что жажда была жизни. Да. И вот самому сказать, а ведь за спиной у меня крылья. Хочется И вот, полетать. да, и хочется, так сказать, взлететь. Встречаем еще одну весну, еще много разных праздников. Поэтому, конечно, мы дарим вам тепло ваших песен, ваших душ
и нашей передачи «Встреча у камина». С вами была их автор и ведущая Татьяна Фрик, и Логинов Александр Викторович, и Михайлова Мария Михайловна. Всего доброго, дорогие друзья!